Начался сезон предновогодних пьянок. И ваши звонки вдохновили меня на творчество. Звонок друга. Бухать, конечно, классно. И тут к тебе вопросов нет. Но, Дима, ты пойми, опасно, нажравшись, мне передавать привет. Сегодня ты опять звонил бухой и пьяной рожей улыбался. И я, конечно, дал отбой, но негатив к тебе остался. Ведь, Дима, я же не алкаш, и нам друг друга не понять. Или хочешь ты поймать кураж? Я выбью зубы тебе, блядь. Запомни, сволочь, ты, пожалуйста, одно. И говорю тебе я без угрозы. Нельзя звонить, когда ты пьян в говно. Прости за грубость моей прозы. Евгений Орлов, подписывайтесь и ставьте лайки.